Всем привет, ребят! Сегодня мы будем этого игоря взрывать все гранаты. Это. А чего вызываешь? Вот, давайте тебе плану. Ну, понятно. Топ сром вызову. Я ждать не буду. Ну, конечно. Еще фрек. Да где фрек? Так, бомба. Я знаю, как лечить. Это живой майкой. Подписывайтесь на канал. А не, еще есть. Это как? За это хоть бомба. А это пока. Ладно, ребят, всем пока, подписывайтесь на канал.